Всем привет, мои дорогие подписчики! Рада вас приветствовать у себя на канале Украшаем кремовые торты. Сегодня я буду украшать торт на наше семейное торжество. Будет день рождения у моей любимой тети. В общем, торт для нее. Внутри торта у меня американский бисквит на горячем молоке, бисквит на тройную порцию, крем на основе рикотты и сливок с сахарной пудрой, карамель и грецкий орех. Как я выпекала бисквит, делала крем, варила карамель и, собственно, собирала торт, есть видео у меня на втором канале, который называется «Хозяйка с Урала». Это влоговый канал о моей жизни, о моей семье, о нашем Южном Урале. В общем, мы живем на Южном Урале. Кому интересно, переходите, смотрите. Ссылочку на второй канал оставлю в описании под видео. Украшать я буду белковым заварным кремом на пектине. Крема я сварила на 240 грамм белка. Дижа у меня была на 7 литров. То есть миксером я взбивала 7-литровым. С помощью кондитерского мешка крем я нанесла на всю поверхность торта. И с помощью палеты выравниваю крем. Для того, чтобы легче выровнять торт, поверхность крема сбрызгиваю водой с помощью распылителя. И тогда крем легко заглаживается и выравнивается. Также крем я выравниваю с помощью пластиковых шпателей. В том числе я использую еще и самодельный такой шпатель, сделанный из пластиковой канцелярской папки. С помощью шпажки определяю зону, где будут у меня располагаться цветы. Цветы я хочу разместить по диагонали и делаю такие штришки, чтобы мне было примерно понятно, как размещать декор. Использовать буду я вот такую вот насадочку. Насадочка это 2 миллиметра на выходе, номер 14. Приобретала ее в кондитерском магазине. Крем я окрасила цветом, капелька аметистового красителя и вымешиваю. Цвет получится такой нежно-нежно-сиреневый. И сейчас с помощью этой насадки буду делать завиточки. Завиточки получатся ажурные. Заполняю область сначала. Отделю то место, где будут у меня располагаться цветы, а потом заполню все остальное пространство. Дальше я взяла вот такую вот тоже маленькую насадку, закрытая звезда. На выходе она примерно 5 миллиметров. И сделаю бордюр по нижнему краю торта. Отсаживаю привычные нам 7 ракушки. Если крем выдавить посильнее, то ракушка получается крупнее. Украшать я буду торт розами и маленькими хризантемками. Крем окрашиваю вот в такой вот нежно-бежевый цвет. Краситель называется песчаный от Топ Декор. Часто вы у меня спрашиваете, как поджать насадку роза. Вот у меня две насадки. Это не поджатая, а левая поджатая. И с помощью обычных хозяйственных строительных плоскогубцев сильно-сильно зажимаю край насадки примерно 1 сантиметр от края. И вот смотрите, он поджат
но не сильно. Это для того, чтобы лист розы, кончик был тонкий. Он будет тонкий и немного такой прерывистый, более естественный. И вот, собственно, вот так выглядят поджатые насадки роза. Мне понадобится гвоздик. На гвоздик я отсаживаю крем. Крем отсаживаю в виде такого шарика с конусом, для того, чтобы цветок был объемный. Насадку держу узкой частью вверх и слегка проворачиваю сам гвоздик. Лепестки отсаживаю так, начиная от центра предыдущего. Вот опять подхожу к центру лепестка и закрываю его. А вот таким вот способом получается лепесток. Опять от центра предыдущего и веду вниз. Лепестки получаются более естественные, поджатые насадкой. Еще раз хочу напомнить, что мои видео не являются мастер-классами. Я лишь делюсь процессом создания украшения тортиков. Я обычная домохозяйка. Никакие курсы никогда в жизни я не посещала. Ни онлайн, ни офлайн. На днях мне пришло на почту коммерческое предложение прорекламировать кондитерские курсы, то есть отставить ссылочки под видео, чтобы мои подписчики переходили на курсы кондитерские. Я это предложение проигнорировала, поскольку я не знаю, что это за курсы, даже не стала вникать. Если я сама никогда в жизни не посещала кондитерские курсы, как я могу советовать это своим подписчикам? Да, в моей жизни был такой случай один раз. Мы с моей подругой записались на курсы к очень известному кондитеру. Курсы были по шоколадной флористике, созданию шокопасты. Ну, в общем-то, нам на тот момент это было интересно. Это было лет 5-6 назад. В общем-то, на те курсы мы так и не попали. Заплатили мы около 15 тысяч рублей каждая. Курсы были... Кондитер был Елена Гринева. Она проводит мастер-классы. О том, что у нее будет курс в Екатеринбурге, она сама не знала, как позже выяснилось. Но организатор Наталья Артемова, по-моему, сейчас, если мне не изменяет память, собирала вот таких вот девочек, как мы, брала предоплату. Предоплату брала 100%, то есть уверенность в том, что мы действительно приедем на курсы. Но курсы все не начинались и не начинались. Когда мы уже, благо сейчас соцсети, и связаться с самой Еленой Гриневой не составило большого труда. Когда мы с ней попереписывались, по WhatsApp даже с ней созвонились, она говорит: девчонки, был разговор, да, что я там планирую, но не в мае, не в июне, да, может быть в октябре, в ноябре, в декабре, в общем-то, как у меня будет со временем, я еще планирую в курсы в Германии. В общем, все шло к тому, что Елена Гринева не собиралась на эти курсы. И она говорит: у меня сейчас нет даже времени. И почему, говорит, она с вас взяла деньги, не согласовав даже это все со мной? Она говорит, и она связалась сама с этим организатором, потребовала, чтобы она вернула нам деньги. И, в общем-то, как-то так. Она сказала: девочки, если она вам не вернет деньги, звоните мне опять. В общем, я такая отчаянная позвонила, пригрозила, что я работаю в милиции этой организатору Натальи Артемовой.
На что она сказала, что у нее проблемы с деньгами, что она нигде не работает, у нее кредиты, она хотела перекрыть как-то их за счет нас и, в общем-то, за счет других курсов. В общем, ну вот как-то так. Такая вот история. Деньги она нам вернула полностью, но, в общем-то, на этом наша история с кондитерскими курсами закончилась. Розочки свои я сделала и слегка припыляю центр цветочков розовым красителем, сухим пищевым красителем, который я покупаю на Алиэкспресс. От этого цветочек становится такой нежненький и более естественный. Можно, конечно, и не припылять цветы, они и так красивые. Но мне так захотелось, и я так сделаю. На торте отсаживаю немного крема по центру, где будут располагаться сами розы, и переношу цветы на торт. Делаю это с помощью обычных ножниц. Цветы не деформируются и располагаю там, где считаю нужным. К розочкам я хочу добавить зелень. Цвет я использую зеленый и лавровый лист. Смешиваю эти красители. Остался у меня крем от розочек. И все это перемешиваю. Насадку я буду использовать вот такой вот маленький листик. Листик розы. И мешок я немного окрасила зеленым красителем. И вот розочкам делаю вот такие вот длинные лепесточки, чтобы они немножко выглядывали из-за цветочков. Лепесточки эти более яркие. Окончательную зелень я сделаю более такого приглушенно-зеленого цвета. Между розами пустоты заполню белым кремом. Это нужно для того, чтобы маленькие хризантемы не провалились. Дальше мне понадобится насадка для маленьких хризантем. Это насадка номер 79. И делаю маленькие хризантемы. Сначала отсаживаю шарик и уже начиная с верхней части этого шарика делаю лепесточки. Цветочки мне нужны очень маленького размера, поэтому если лепестки нужны большие, то нужно посильнее и побольше выдавливать крема. Тогда лепесток будет больше. Также центр этого маленького цветочка припыляю сиреневым красителем. Цвет этот будет сочетаться с основным цветом торта.
Ну и дальше мне понадобится для основной зелени лист розы насадка. Кончик насадки я немного расширила, на видео это видно, для того, чтобы лепесток не был рваным. И заполняю все пространство между цветами этой зеленью более приглушенного оттенка. Мелкой насадкой для зелени добавляю вот таких вот зеленых листьев. Многим подписчикам не нравится такая зелень, но мне нравится, и я это делаю. Ведь торт для нас, а если нам нравится, то это самое главное. Мы останемся довольны. С помощью холодного декор геля отсаживаю капельки росы на цветах. Розочки нежные. И такая роса будет хорошо смотреться на лепесточках. Ну вот и все, мои дорогие. Буду с вами прощаться. Если вам понравилось такое оформление тортика, ставьте лайк. Подписывайтесь на мой канал, пишите комментарии. Также подписывайтесь на мой дзен-канал, он называется точно так же. Я желаю вам всего самого-самого доброго и до скорой встречи на моем канале. Всех люблю, всех целую. Всем пока-пока!